Вітання, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в гостях нас Дарина Фрейн. Дарина вітаю тебе. Ми сьогодні такі яскрав, ми, яскраві, яскраві на вертілі на волосах. Все що тільки можливо. Я навіть стрічечку патріотично начепила, бо мені воно дуже дуже, дуже, дуже подобається. Дарина, в мене таке питання: ти ж, людина космічна, <laughs> да? якщо можна да? так сказати, <laughs> заслужити на поняття. Просто так дивись, за травень місяць. Ми відчуваємо дуже багато магнітних бурь. Причому, як говорять вчені, угу. на сонці якісь аномальні вспишки. Квітень місяць був максимально теплим за останні 166 років. Що відбувається зараз? Чому сонце от настільки активне? Ну, Я не можу сказати, що воно взагалі дуже сильно активне. Я ж не знаю, що було 100 років тому і ніхто ж цього не досліджував. Але магнітні бурі просто нагрібають. Ну, вони не були такими, ще. ми можемо сказати, як було 10 20 30 років І так. Не було такого, і не не було було такого, такого тепла. Люди пам'ятають сугроби. Розкажи мені, до речі, в Москові на 9 травня йшов сніг. И замерзли они. Э -э да. И все стояли в шахрах. А все ты знаешь, замерзли? что по легенде дух холода генерал Мороз во Второй мировой войны говорили даже в своей пропаганде а -а -а. помогал им, почему немцы тяжело продвигались, почему наступление немецкое mm -hmm. так было плохо? Потому что были аномальные морозы. Mm -hmm. И на, что на службе, как бы, тогда, русского, у ну, НКВД, был некий вот такой вот дух холода. Mm -hmm. Что-то с ним произошло, явно? А что-то с ним случилось, и он начал морозить свои морозиться начал от выполнения своих обязанностей. Смотри, как интересно, карма доходит. есть тогда они смогли подчинить силы природы, то, скорее всего, шаманизм угу. работа с силами. То сейчас что-то пороблено. Но мы не будем туда смотреть. Я вообще тоже в нашем эфире рекомендую: не смотрите в эту сторону, смотрите в сторону себя и развития мира магнитные бури, ось такие и всплески солнечной энергии, это что? Ну это, знаешь, вот как бы хочется вручить всем климатическую повестку, но ну, как бы извините, надеюсь, что э, такой, за такой юмор, но зато он актуальный. О том, что люди э, не думают, что их ждет лет через 10. Вот ты заметила, что сейчас период войн, когда люди настолько активно заняты, вот всем, вот этим им нравится воевать, им нравится ругаться в комментариях, им нравится воровать на войне и слегка зарабатывать, mm -hmm. поэтому она идет так долго. Вот. И что происходит? Природа сама как большая сила, это что же виртуальное? Это первое виртуальное сознание, это первая нейросеть. Это, по сути, первый такой чат GPT, то есть как бы система ответов на вопросы и база знаний, которая с нами взаимодействует. Поэтому мудрые предки, поэтому все мастера изначально были магами природы. Это было первое виртуальное пространство, с которым ты мог говорить, но которое не имело там физической оболочки. Ну просто, разумеешь, uh, mm. uh, в нас uh, люди кулачуют слово виртуальное, термин виртуальный. совсем по-иншому Так, вы живете в виртуальной перед... проекции, ⁇ пти. Ой, сколько Просто для меня оно, с одной стороны, материальное. Почему материальное? Потому что мы искренне чувствуем себя проявленными только здесь. Все другие миры у нас происходят редко. То есть мы скорее здесь, потому что мы куда-то ходим, мы кушаем, мы ходим на работу, чем там, когда мы там помедитировали. Поэтому давайте, ладно, не будем пугать людей виртуальным словом. Это некий мир, который существует, как такая самодостаточная игровая вселенная и в которой есть как бы центр управления, проектор, который находится где? На Солнце. То есть то, что светит и дает нам как бы, ну то есть озаряет этот мир светом. Только в свете Солнца мы выглядим именно так. Если его выключить, мы будем выглядеть друг друга как-то по-другому. Ты об этом не думала? Что Интересно, что мы все находимся в отражении, мы отражаем свет, mm -hmm. и этот свет создает нашу вот такую форму, mm -hmm. преломляясь от чего-то. Mm -hmm. То есть для меня вообще, что есть душа, это просто вот такая зеркальная, зеркальный силуэт. Но когда свет начинает падать, создается форма, создается внешность, создается там цвет глаз, цвет волос. Вот. Ну, это, это, сильно тяжело или нормально? тебе это понятно, я говорю людям. Не знаю, я не знаю. Напишите в комментариях, Ну, справляйтесь как-то, потому что я уже не знаю. Я пальчик у возьму, где у меня есть дед, баба и это, но это же будет не то. Я могу. Как-нибудь -как -как попробуем. Почему себя працювать уявы? Смотри, сейчас... Почему вспышки на солнце-то? Сейчас просто все изменяется. Да, потому что создаются новые сюжеты. Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езоторічні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. От год карми. Потому що як будто ми всі старі діла і виходимо в нові сюжети. Ми завершаємо все, що історія нас чому-то учить. Буде історія проявлятися по-новому. Воюють по-другому. Решение принимает по-другому, новые формы правления. И все это проецируется на нас тоже как свет. И поэтому, чтобы загрузить в систему, грубо говоря, новый сюжет, нужно по нему долбить. И поэтому происходит вот вкратце эзотерическая версия магнитных бурь, понимаешь? Свет долбит большим потоком, как будто бы как ту машинка Он выдалбливает новые-новые точечки сюжетов. И эти сюжеты потом приходят нам как мысли, как инсайты, как наши какие-то посты, как идеи. І тому це тяжело, тому що як будто в наш разум, заходять в маленький проектор. Маленький проектор це ваше сознание. Зараз я вот вот. вот. зараз я доб'ю я глядачів. Не Дивись, є, я не є дуже класний <laughs> спікер, Ірина Гергель. Вона наша гостя. <laughs> І в неї, якщо ви дивитеся ефіри з Іриною Гергель, якщо не дивитеся, подивіться, вона дуже класна. <laughs> посмотрю, в неї не позаду неї. Є картина, яку вона намалювала угу. сама. Так от, коли вона малювала картину, її в потоці це потокова картина, вона прокинулася ранку, і їй прийшло знамення, угу. що думки, які є в нашій голові, вони не наші, не ми їх виробляємо. Це не наш мозок їх генерує. Це думки нам вкладають в голову в залежності від того. Как мы потом их опротеиваем? Да. Если мы э, постоянно развиваем. То есть по идее действительно некая руки. большая игровая структура, огромный сверхразум, абсолют, Бог, там. Назовите, как, как вам удобно, там сила, сила, вселенная. Люди понимают mm -hmm. вселенная? Понимаю. Мы как нибудь сделаем с тобой эфир на кушатке, меня никто не понимает. <laughs> Я буду страдать. Но сегодня не такой эфир. Короче, и вот эта штука, она В действительно. Мои белые халаты и окуляры. Прекрасно. Такой прям сеанс птичка: давай попробуем все. Короче, это самое. мы это сделаем. В общем, эта большая игровая структура проецирует нам мысли, идеи, те, что там возникли. Угу. А мы можем принять сюжет. Опять же, вот тебя пригласили на встречу. Ты можешь пойти с кем-то познакомиться. Можешь сказать: я не хочу я сегодня дома поливаю там цветы. У тебя много цветов, я знаю. Карма. 40, вазонов. 40 вазонов. Кто теперь передал эту кармическую задачу? Всем привет! Приглашаю вас на мой ретрит «Компоненты сознания», который пройдет в Киевской области в комфортной базе отдыха 28-31 мая. Что такое компоненты сознания? Это аспекты нашей личности. Это те личности, которые жили в предыдущих мирах, в предыдущих воплощениях. Наши сформированные характеры и типы поведения. Части нас, Почему вы чувствуете себя иногда некомфортно? Почему вы находитесь в длительных депрессиях, прокрастинациях? Почему вы не можете с собой договориться? Почему вы не можете выстроить свой режим? Почему вам так тяжело начинать и действовать? Почему так сложно дойти, дойдя до первой ошибки, вы прекращаете? Это потому, что ваши компоненты в ссоре. Это эксклюзивная методика. Я владею практикой рассечения сознания и стабилизации компонентов. За, 4, за три полных дня ретрита вы получите четкое описание четырех компонентов вашего сознания. Вы лично увидите, из кого вы состоите, кто живет внутри вас, кто вы такой. Уйдет самоотрицание, уйдет презрение к себе, уйдет нежелание с собой говорить. Вы поймете, что ваш диалог с собой, он внутри. Вместо сотен часов психотерапии. Быстро, легко, моя практика работает очень быстро. Глубинная трансформация. И такой ретрит я еще не проводила. Я это делаю в первый раз в группе комфортно отдохнуть в сосновом лесу, в классной компании, в комфортабельных номерах, вы сможете параллельно, работая со мной и с моей подругой, прекрасным мастером Любовью Завольню, которая будет давать стабилизирующие практики, которая будет давать наполняющие для вас практики, вы будете чувствовать себя легко и комфортно в вашей глубинной трансформации. В описании к этому видео есть полная информация о том, как записаться на ретрит. Количество мест ограничено и половина группы уже набрана. Поэтому, если вам хочется быстро легко объективно без иллюзий без длительных сказка терапии разобраться с собой приезжайте я буду вам рада Это история, Ладно, потом марьяна я тебе передаю витания дякую я Явно я на... есть работы с землей И вот это вот какой-то навык Ну, в общем, и мы проецируя это Если нам нравится, мы это принимаем Мы нормально воспринимаем магнитные бури. Если у нас болит голова Вот опять же, как бы, уходим в земное Валит, болит голова Вы тревожны Вы не можете сосредоточиться Вы лежите пластом Это значит, что вы не хотите принимать обновления. Это телефон, который говорит тебе Любовь, я сегодня обновление не приниму Загружает, он тебе говорит Нафиг, про, понимаешь? Про вот так это выглядит. Про оновлення про цікаво. Очень интересно Зара, шановные глядачи, увага Напишите, кто это Е в мене і в мене таке було і, мене. і на роботі, дуже в багатьох є такі дні, коли людина каже, мене вирубає. От приходить додому в 5:00 вечора, просто лягає, каже, все, я нічого не Це можу робити. Це є з телефончик виключається. же виключається, От понятна аналогія, яку мені надо Нас зараз завантажують. Нам дай да, загружають нові сценарії. Сейчас вообще, в принципі, 2000 років були одні сценарії. Стандартно зараз клинку. Напишіть, от хто з вас, глядачі, таке вічі вирубався послі хто вирубається в протягом травня місяця. адська головна біль мігрень, Тяжесть, і, і ви лягаєте работать. спати, і вас просто от вирубає, і На ви не пам'ятаєте, да. що вам сниться. Мы не могли так с тобой эфир провести. день один, один меня подрубило. Я просто, я не, меня не вырубила спать. Mm -hmm. Я просто понимала, что вот мое сознание, когда я задаю вопрос, говорит, иди нафиг. Мы сегодня думать не будем, работать не будем, ничего не будем делать, созерцай. В меня в понедельник, я в 5 вечера легла спать, и я просто спала эфир с тобой. Это значит, что для тебя, вот по сути, если вы это ощущаете глобально, это неплохо и не пороблено. Это значит, что для вас вот эта структура разработала классный интерес. А сюжеты как генерируется Под личность. То есть вам не дадут сюжет, который вам не интересен, о чем вы не мечтаете, не думаете, не визуализируете. Поэтому просто примите, успокойтесь, возьмите себе отгул выходной, больничный и все. И просто принимайте и не нервничайте. И не ходите за черной свечой уже. Потому что когда людям дается вот эта вот энергия трансформации, что они делают? Уберите это, снимите это. Ну, конечно, с тебя снимут. И опять же, значит, почему, мы, почему люди живут по кругу? Они сопротивляются обновлениям. Но сейчас просто мир приходит, смотри, вот чем отличается аналоговое бытие, в котором мы жили, от цифрового. В аналоговом по выбору. А в цифровом мы загружаем сюжет, и нам не важно. Все здесь должны жить интересную, яркую жизнь. Понимаешь, и оно добровольно принудительно, но опять же, вы хотите развития, хотите развития. Мы с тобой говорили на нашей трансляции на канале «Мир и Фрейн о том, что mm -hmm. человек не понимает своей силы, а мастер его проводит по этим точкам в виде перспективу. И даже если у тебя боль, но мастер тебе показывает, что туда надо идти, то надо туда идти. Вот сейчас вот так. Здравствуйте, меня зовут Дарина Фрейн, и я хочу пригласить вас на мое мероприятие. На первый массовый семинар по системе Нантенамар, который состоится 22 мая в Киеве. Мы собираемся провести его в Почайный вент холл где будет моя большая лекция о моем пути. Что скрывают богатые люди, что такое удачливость, почему у одних получается а другие вкладывают столько же усилий и не получают ничего. Какой фактор влияет на наш успех? Я проведу большую лекцию про народы высшего мира. Из каких рас, из каких небесных семей вы пришли в этот мир? Как классифицировать всех нас и тех, кто живет вокруг нас? Это будет первая информация по лекции такого типа. Это эксклюзив дополнительные истории, по которым будут мои книги «Мировое сознание 2», которая пишется и будет, скорее всего, в конце года. А также будет мой первый офлайн ритуал в котором вы сможете принять участие, ваш трансформирующий ритуал. Просто сколько можно ходить, исследовать там родовые травмы, бегать, страдать, искупать свои грехи из прошлых жизней, сколько можно не искать причину жить внутри себя. Об этом будет моя практика. Кроме этого, будет крутая фотозона. Вы сможете купить мою книгу, амулеты, заряженные душами, познакомиться со мной. Я буду давать автограф-сессию книг, и вы проведете этот день максимально в практике. 22 мая среда, по чайный вент холл Билеты можно приобрести в описании к этому видео. Я буду рада всех видеть. Я знаю, что к нам едут люди из других стран, поэтому освобождайте 22 мая. A, делайте собі или отгул по роботі. планируйте цей день, буде невероятно інтересне. Зараз для перезавантаження людства, а паралельно uh, перезавантажують і планету Земля. Mm -hmm. uh, ми розмовляли від силочка до майстрів Сіти Гаї, uh, Марії Ланг. Вони говорили: люди цей рік природа буде повставати. Ти да, казав, да. що природа буде повставати. І ми бачимо в Бразилії. Шалене наводнення, просто такого mm. ніколи не було. Там змиває будинки перед цим землетрус в Китаї, землетрус в Тайвані, в, в Туреччині. і кажуть, що це тільки початок буде да. ще більше води, і вода піднімається не та, яка в землі. А та, яка під землею, угу. і це йде по всій планеті. І навіть Ісіта казала, що цього року буде такий день, коли вся планета зануриться у воду для того, щоб омитися, онулитися, ну, каже, десь буде покоління, десь буде да. чуть, -чуть ну, десь буде дощ. Я не Дійсно, буде яка такою, якби епоха води. Сразу говорю, в Україні буде ті-чуть. В Индии будет тяжело, Шри-Ланка, Юг Африки тяжело. То есть, если вы это будете чувствовать, просто, ну, как бы, вы, выехать оттуда надо будет. То есть, квест человека, который mm -hmm. в это попал, это просто довериться себе и уехать. Вся вот нижняя часть, получается, карты мира, которая, если мы смотрим на нее в плоскости, на верхней будут дожди, наводнения вот такого типа. В Америке тоже были какие-то ураганы. Короче, природа почему восстает? Потому что люди ее не слышали. Помнишь у нас как-то был классный эфир о том, что люди раньше слышали духов, говорили mm -hmm. с ними, приносили им какие-то жертвы, и они видели вот этот духовный мир там эльфов, гномов, мавок лесовых, лесных духов, леших, Ну то есть они видели их всех, и это было нормально. В какой-то момент эгрегорами закрыли это все людям запечатали, мы с тобой говорили про запечатанные колодцы, uh -huh. и все колодцы распечатаны. Когда британский король умрет, ну то есть он болеет и явно как бы ну, он проживает свои финальные годы своей жизни, и как только это случится, вот тогда будет будет, смотрите, будет событие пророческое, действительно что-то как британской монархии будут перемены. Король Чарльз завершит свое земное бытие, мы к нему нормально относимся, просто вот это видение. Какое-то время он еще проживет. То есть он борется с болезнью, ему явно очень-очень непросто. И его это очень тяготит, мне кажется, вот это воплощение ну, как таковое. И как только это случится, реально начнутся аномальные дожди. И люди будут говорить про что? Казни египетские, дочь саранчи Действительно, ураганами будет закручивать маленьких птиц, маленьких животных. И действительно, то, что вот описано в нашем апокалипсисе. А уже в же, мне кажется, Да там... Выпали лягушки. У нас еще песок из Сахары пришел. Ри, рыбы Киев. падали с неба. То есть ну, их да. подняло с водой. Для чего потім... это просто делается? Для того, чтобы мы перестали качать нефть и начали пользоваться энергией солнца, энергией ветра. То есть это высшие потоки. Есть потоки нижнего мира. Это что, это уголь, это полезные ископаемые руды, это горение, это процессы, которые mm -hmm. загрязняют. То есть планета начнет переходить наконец-то на новые типы энергии и на электрокары как таковые. Я вот смотрю себе электрокар тоже. Mm -hmm. Как логично а, mm -hmm. Зараз глобальное потепление, как оно вот Извините, пожалуйста, я просто сразу скажу свое мнение. Я очень мерзну. Мое тело, то есть смотри, мы выбираем тело под задачи. Я изначально, видимо, зная, что будет потепление, мое тело в 45 градусов не офигенно. В 50 я чувствую, я в Стамбуле гуляла, я видела, гуляла с друзьями, как им тяжело, а мне просто, я пью водичку и все, и хорошо. Mm -hmm. И под быстро высыхает, и так легко, и не запах. Это очень комфортно. Мое тело создано для высоких температур. Оно маленькое, маневренное. Но mm -hmm. у нас у всех разные тела. Есть люди, которые дико страдают, переносят жару. Но, тем не менее, наконец-то изобретут костюмчик. Уже есть такая технология. Просто сейчас все очень заняты войной. Mm -hmm. И увеличение вооружения, и, вклад... и вложение туда, люди просто игнорируют климатическую повестку. И наконец-то изобретут одежду, которая, как вот, помнишь, фильм Дюна, к чему у uh -huh. нас к тебе готовят? Потому что вот тебе костюмчик, который просто оптимизирует твою температуру и тебе, и мне, и человеку, которому тяжело в 40 градусов, и тот, который жаждет жиры, я мерзну ужасно. Для меня холод это самое страшное, что может uh -huh. быть. Он блокирует сознание и фокусирует тебя на теле. Я не хочу на теле фокусироваться. Я хочу книжки писать. Ну, то есть, когда твои задачи интеллектуальные творцы, понимаешь меня? Оно выбивает, оно заставляет тебя больше есть. Ты становишься инертный, такое вот это земное. Мне не нравится. И глобального потепления нам не избежать. Знаешь, что еще, почему еще оно важно? Люди с тех территорий, где будет 60 градусов, люди будут эмигрировать на другие территории, на неосвоенные территории. Есть страны с высокой плотностью населения, есть страны с низкой плотностью населения. І mm -hmm. от коли я говорила о тому, що в своїх старих ще пророчествах, що будуть змінюватися границі государств, так просто невозможно буде жити на цих територіях. До речі, як зміниться найближчі часи, ми з тобою ніколи не говорили. Mm -hmm. Конкретно як зміниться географія країн? Я знаю пророцтво mm -hmm. дуже багатьох духовних гуру, які зараз відомі у всьому світі, вони говорять. мыли за пять років изменить этот на настолько, что она ведь не уявляет. А они продолжают страдать, понимаешь, и на мужика богатого тут заклинание делать. Это скоро будет вообще не актуально. Расскажи, пожалуйста, как ты это бачишь? Угу. Ну, во-первых, снизу вверх, то есть то южная часть. Там прям прижарит. В Дубае тоже будет тут очень интересно, там жить станет невозможно. Там плавиться металл и пластик. Ну, как бы дома же, там же классная угу. система кондиционирования. Но ну, люди наконец начнут строить купола, которые я рисую. Никуда не деться. Очень надо купола. Вам, вам понравится. Во-первых, микроклимат хороший, качественный. Во-вторых, комфортная температура всегда отсутствие затрат на одежду у нас огромные затраты на одежду в связи с частой сменой сезонностей. Mm -hmm. Чуть потеплела одна курточка, другие ботиночки, третьи ботиночки это постоянные затраты. Вам, вам очень понравится костюмчик. И этот костюмчик поможет людям работать со своей телесной формой. Потому что он будет хорошо сидеть на тех людях, которые ему с собой хорошо. Даже если ты плюс сайз, ты должен быть все-таки, ну, ну, со своим телом дружить. Костюм будет плохо взаимодействовать с телом, которое болеет, которое питалось фигней, бухало. Ну, ты понимаешь, когда человек за своим телом не mm -hmm. следит, неважно, он худой или он плюс сайз, он больной. Вот тут будут создаваться действительно удобные и комфортные условия, потому что вся работа людей будет четко интеллектуальная. Физической работы не будет вообще. Угу. Вот так вот, да. И снизу побегут все вверх, а опять же, люди, привыкшие к такой, как бы еще к трехмерному миру, к трехмерному выживанию, оказываются в высокотехнологическом обществе. Что с ними делать? Если даже пиццу будет доставлять дрон. Но вот, по сути, как приткнуть человека, вот это тоже момент, как климат влияет на вас очень влияет. Получайте профессию, где, а, будет, которая будет востребована, перепрофилируйтесь учитесь работать там с нейросетями с искусственным интеллектом люди поедут вверх та часть россии которая не заселена она будет густо заселена ну, то есть как бы mm -hmm. сейчас территории где будет холодно на них придет климат такой как сейчас в украине Минус 50, даже там, например, возьмем там какие страны, там скандинавские страны, Якутия в России. Вот те части, где прям совсем невозможно холодно и короткое лето, станет климат такой, как у нас сейчас. У нас будут такие немножечко тропики, у нас вот будут гекончики бегать. Похожие, вот в Украине будет климат, похожий на Таиланд. Ого. Угу. Угу. У нас уже меняются растения, уже меняются животные, прилетают птицы, которые раньше сюда не долетали, потому что им тепло и комфортно. И просто это, наверное, то, что люди, ну то есть это то, что нельзя будет игнорировать. Угу. Если можно игнорировать войну, переехать, сделать вид, что этого нет, то тут уже, ну это такой мировой квест. И границы государств, как смыть границы государств в прямом смысле водой? Тогда люди перестанут отгораживаться друг от друга. Это как бы лет, лет на 15-20, я сейчас говорю, это не прям не быстро. Пять лет, то оно только начнется, начнет формироваться. Угу. Люди перестанут отгораживаться друг от друга забором и создадут реально большое единое пространство, там, где можно жить и где можно развиваться. Угу. Ну а потом освоение территорий песчаных, то есть как бы до дюны нам это самое недалеко. Просто важно сохранить. Там же тоже когда-то помнишь, по... если вы смотрели фильм «Дюна» или читали Фрэнка Герберта, там когда-то эта планета цвела из нее начали выкачивать ресурс, и она стала пустынной. Ой, ничего не напоминает. Скажи, перестали выкачивать, начали использовать технологии другого типа, вот крутые будут те, новыми там миллиардерами, триллиардерами будут те, кто будет развивать эти технологии. Новое таемное керевництво планеты уже замыслилось про эти технологии? Да, конечно, только у них нет чертежей. Они просто как? Это люди, которые привыкли, как раньше, что-то что отжать, что-то... Они же не новое, это хорошо забытое старое. Mm -hmm. То есть, чтобы эти технологии развивать, нужны ученые, мыслители, визионеры нового типа, которые не будут работать, потому что дяди надо. Их нужно заинтересовывать. И вот первое государство, которое это поймет, оно будет таким как бы вот новым такой мировой столицей. Mm -hmm. Посмотрим, еще нет у меня пророчеств, где это будет. Дуже цікаво, а якщо говорити про найближчий рік, зараз в нас війна, і це дуже важко в таких непередбачуваних умовах, коли тебе ще перезавантажує. Нам тут в тилу важко, да? хочеться або спати, або ти не знаєш, як себе проявити. А на передовій там. Взагалі на це немає часу, і їм теж важко. Вони теж хворіють, в них теж є проблеми з тиском, в них теж є проблеми mm. з головними ботам. Well, Ні, не, не паніпайдеш спать на 13 часов. 100%. Е, і як це зараз ось ці реалії може змінити? Но здесь только конкретно, что помогает всем, независимо, находитесь ли вы на передовой или в тылу, либо вы выехали и ощущаете это на другом конце планеты, где мирные условия, и вам невозможно. Это только разговаривать с собой. У людей вот это как бы не то, что с каким-то, знаешь, высшим духом, божественным аспектом. У кого это проживается тяжелее, по моему опыту, тех, кто не умеет себя слышать. Я делаю, mm -hmm. потому что надо. Я делаю, потому что страшно. Я делаю, потому что хочу другим понравиться. В моменты, когда вы чувствуете давление, начинаете спрашивать, почему мне больно, что меня в моей жизни раздражает? Чего бы я хотел достигнуть? Почему я это хочу? Я честно хочу туда идти. Мне нравится то, что я делаю. Вот тут вот это сможет как бы, ну, хоть немножко облегчить, потому что сама загрузка сценария происходит так. Если вы умеете медитировать, вы промедитируйте. Просто там продышите. Ну, просто полежите в тишине под любимую песню. И вам, у меня, почему я это легко проживаю, у меня минимальные бывают какие-то моменты, я там, ну, как бы оно быстро проходит, потому что я сразу, мне активируется моим сознанием сценарий, и я его не прогоняю. То есть в момент, когда вам больно, к вам в голову стучится интересный сюжет. Это прикольно делать, когда включается песня, которая нравится, которая эмоционально волнует, и вам начнут идти картинки. Угу. Вот, это просто, это быстро, это можно сделать легко и везде. То есть надо не отрицать поток видений, а в идеале эти видения еще и записывать. И тогда оно будет проходить действительно легче. И как раз война, она катализирует обновление, потому что сейчас у нас пройдет немножко, как бы, немножко довольно болезненно и быстро, а дальше весь мир будет колбасить еще лет 10. Сейчас происходят очень долгие події в державі, вместе с тем, что у нас змінюється климат, змінюється политическая система, изменяется наполнение нашей свідомості. В нас змінюється ряд високопосадовців, і от залужний він став представником України в Британії почесним послом. Да? Mm -hmm. Як ти вважаєш? Ти говорила про такі радикальні зміни в травні місяці. Mm -hmm. Як вони зараз будуть відбуватися від впливом цих чинників? Ну вони якраз допоможуть цей бар'єр ні між людьми і государством. Когда люди будут видеть, что государство старается заботиться и помогает, а оно взамен будет как бы говорить людям честно, что происходит. То есть как бы ну, неприкольно, когда с тобой говорят, как с трехлетним ребенком. Все, когда-то скоро закончится. Против нас воюют злые ваньки, вот такие ватники на ножках. Они скоро уйдут. Они такие, ну вот эта вот позиция, она раздражает уже. Если она в начале войны такая помогала, когда еще Арестович активно mm. выступал, потом стало по-другому, а потом общество быстро выросло неприятно, даже подростку очень бесит, когда говорят, ну ты мое солнышко, у него уже личность, у него уже там невероятные какие-то потоки сознания. То есть с нами начнут говорить честно, Замен тоже попросят честно вести себя в этом государстве, платить налоги, то есть как бы поддерживать порядок, то есть понимать, какие законы мы принимаем, реагировать на это. Mm -hmm. Вот что происходит. Ну и как бы наш ритуал на борьбу с коррупцией, он идет, потому что снимают именно тех. Я не сильно в курсе, кого конкретно. Если вы увлекаетесь, посмотрите, кто был. Вице-премьера вчера сняла. Ну, что как-то что-то там не то было. Не то пальто. Дарина, я тобі дуже вдячна, шановні глядачі, підписуйтеся на світи френд, підписуйтеся на канал Прогноз. А якщо вам дуже сподобалося, рекомендуйте це відео своїм друзям. Також в нас є в описі до цього відео посилання на телеграм-канали. Там дуже багато цікавої інформації, яка не входить до Етеру. Отож, ставте подобайку і до нових зустрічей!